Всем привет, и начинаю свой влог. Сейчас во время 7:34 и решила я заснять свой влог, потому что сегодня придет моя подруга Полина в школу после болезни. Кстати, ссылочка на ее канал в описании на видео. Сейчас я уже устала и давай, поехали. И вот эти, где висит моя одежда. Посмотрите, дверь, мы переворачиваем дверь, так вот моя одежда. Так, снимаем сразу это все. В общем, я уже вышла и еду в очень шумном лифте, который даже этот лифт меня перекликивает. Ты все понимаете, да? Ну, в общем, я уже оделась и уже буду сейчас на улицу выходить. Время 7:49. То есть, видите, я встала там, покушала уже, оделась, умылась и пошла. Вот единственное, что я не сделала, это я не намазалась кремом. Ну и все, остальное все сделала. Выходим. В общем, мы едем уже в машине. В общем, я уже в школе. Вот Полина. Вы мне тетрадочки передавайте, и мы с вами 11:03. Частицы, значит, и сейчас мы с вами напишем маленькую работу, потому что у нас, по сути дела, с вами последний урок будет, насколько я помню. Мы сейчас будем писать работу, встретимся на музыке, на литературе. Мы сейчас на перемене. Полина там сидит, что-то фотку обрабатывает, а я вот так стою. Тут у нас планшет. А это iPhone 4. Смотрите, какой он красивый. В хорошем состоянии сохранился, между прочим. В общем, сейчас на литературе. Мы стали уже стих. У нее опять, у меня опять. Мы такие сидим в телефончиках, ничего не тихаем. Это очень хорошо. Я уже просто минут 40 просто ждите меня стола. Опять она осталась. Просто ждите меня, что делать. Вот так вот мне куда-то проскочил. Тут надо крем мазать, я крем забыл. Очень скучно. Музыка у нас уже очень долго идет. У нас всегда музыка долго идет. Ничего вообще просто не делаем. Написали вот 2 слова. Вот. Все, больше мы ничего не писали. Когда-то мы за урок пишем вот столько, а когда-то мы столько. Это очень скучно, грустно и все. Да. В общем, мы уже едем домой после тренировки. Поплавали мы сегодня 15 минут. Ну, в общем, круто. В общем, я уже дома поела. Время 21:39. В общем, вот так вот такие вот делишки крутые. Очень хорошие оценки получила. Это 5 еще по географии после литры, когда я получила 4-5 за стих. В общем, все очень хорошо в школе. Ну, в общем, вот. В общем, вот перед этим, когда я вам снимала, мы даже не заметили, что у нас дома нет кошки. Мы минут 40, вот 50, а то и целый час просто сидели без кошки. А мама же пришла потом, она просто забыла рюкзак в машине и пошла за рюкзаком. Пришла и все. И то есть кошку мы больше с этого момента не обращали внимания, не было ее как бы. А вот сейчас вот мы замечаем, что кошки нет. Начинаем ее искать. Искали минут 20 по всей квартире. То есть вообще все углы, абсолютно верхние полки. Вот вообще по всей квартире. Потом у меня ум дошел, что она всегда хотела выйти. И я вышла на лестницу и стала ее звать, типа походила по всей лестнице. И она пришла такая в дом, спокойно забегает. То есть она на лестнице погуляла часик и вернулась домой. То есть, вы понимаете, да? То есть вот так у вас может кошка взять и убежать. Круто. Меня вот это просто поразило. Сейчас она такая пришла и со спокойным видом улеглась. Ну просто. А мы тут бегали, волновались. Просто ставьте лайки, если у вас что-то похожее такое с животными было. Типа они убегали, не слушались вас. И если тоже нет, то ставьте все равно лайки. Следите внимательно за своими животными. Думаю, что я буду заканчивать свой влог, потому что я все равно уже буду спать.
сейчас, потому что время 22:19, я уже почти буду идти сейчас клевать. И все, я буду уже спать. И, наверное, тоже завтра буду снимать влог. Поэтому увидимся до завтра. Может быть, не до завтра, но я не знаю. В общем, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. И также на мой канал моей подруги. Ссылочка будет в описании. Ну, тоже очень интересное видео.